В общем, таким кустарным образом я частично решил проблему с ветром. Возможно, это не совсем заметно, но все же частично я поспособствовал тому, чтобы качество моих видео было лучше. С ветром тяжело договориться, поэтому приношу свои извинения, но все же... снимаем видео дальше. Э -э, прошлой ночью, блуждая лабиринтом из своего прошлого, я пришел, так скажем, к такой фундаментальной истине и аксиоме, если так можно сказать, или очень важному жизненному пониманию. И хочу с ним поделиться. И в этом видео я отвечу на свежий вопрос, как мне обесценивать желание других людей, тем самым их чувства И почему это важно? Вот. А... Ветер сильный, реально делать наверное вот так и будет намного лучше я не знаю в общем э, зачастую при при близком за взаимоотношении люди склонны делиться чем искренним чем-то глубоким из недр своей души. Ну, знаешь, выражение там излить душу, открыться там человеку и так далее. Вот, сердце свойственно людям при глубокой связи. И вот ты, не подозревая того, можешь обесценивать вот это вот желание другого человека например, ну, кого не подозреваю, да, например, э -э я мы с тобой довольно близкие друзья, и вот здесь на чашку кофе и я тебе рассказываю какую-то свою историю от ты того не желая можешь и полностью обесценить что скажется на наших взаимоотношениях в будущем критикуя принижая и многооценивая ты обесценишь потому что неправильно расставляешь приоритет моей истории. И вот истина, к какой я пришел, и сам ответ на вопрос, как мне обесценивать желания других людей, почему это важно, я скажу позже. Изначально, когда человек тебе что-то рассказывает, изливает душу, ты обращаешь внимание на матери... материализацию и реализацию этой цели, мечты, же желания и так далее. Но в этом и кроется вся ошибка. А сама фундаментальная база заключается в приоритете и фокусе. Много внимания не на вот этом вот материальном да то что я хочу в машину я тебе рассказал типа братан э, слушай я тоже хочу машину BMW E34 На каком-то двигателе с таким то объемом у меня такие бюджет братан я говорю этой идеи уже два года и так далее а ты мне говоришь чувак старый корыто или там а ну в принципе круто но там салон типа мягкий, я бы выбрал другую машину например там ешку 211 она бы посвежее вот и так далее хотя и то и то старый хлам но не суть в этих машинах есть душа а, суть в чем что ты обращаешь внимание фокусируешься на моем желании машины А истина в том, чтобы фокусироваться не на том, о чем я говорил, а на том, что я чувствую, когда я это говорю, понимаешь? То есть у каждого желания и мечты есть своя энергия. И важно не про то, что человек говорит не на этом фокусироваться, а на том, что он чувствует в этот момент, понимаешь? То бишь не на том, что я хочу BMW E34, а фокусируемся на том, что я чувствую в этот момент, кто и хочу, понимаешь? И таким образом уважая желание, эту вот энергию, и осознавая, что у каждой истории, за каждой мечтой и желанием скрыть вот эта вот энергия, яка распали и заставляет жить человека, яка побуждает его на действия, мотивирует, там и засыпаю, заставляю просыпаться утром. Это вот энергия, это самое главное, это ядро э, всего. И уважая это ядро, уважая эту энергию, осознавая, что это уже сильная такая... Э, энергетическая штука, я не знаю, она кроется помню, там, в каком-то подсознании, в глубине души, если угодно и что она есть у каждого. И уважая это, ты никогда не обесценишь чувство желания, мечты других, других людей. Потому что ты знаешь, что он хочет машину, она хочет квартиру, он хочет мороженое, той хочет комплекс с парашютом, той без парашюта что ты мне рассказал, ты понимаешь, что э, цей человек, чувство и вот это и вот это вот желание ужасный ветер мы идем и вот это вот желание оно пропитано такой сильной энергетикой, и надо иногда давать дань понимания, вот, и понимать, что это важно, а почему это важно, ну, беречь желание других людей, не обесценивать их, потому что, к сожалению, и не к счастью, мы живем в социуме, и каждый день нам приходится стыкаться с, сталкиваться с встречаться, взаимодействовать тем или иным образом с людьми, для всегда разумными или тем, какие нам нравятся и так далее. Нам в какой-то мере важны эти вот связи с людьми, общение, дружба, там отношения и так далее. То есть мы как часть социума, поэтому так или иначе мы связаны с этой паутиной. Вот. А если ты не будешь обесценивать, все сказывается на будущем ваших отношений и на том, как в дальнейшем человек будет либо расположен, либо не расположен к тебе. И, соответственно, его отношения будут таким же. Вот, то есть какая-то связь между вами, ты э, либо ее портишь, либо делаешь прочнее, вот и все. Вот и вся фишка, очень важно. Ну если важен человек, важно соответствующим образом э, ну, то есть, не портить какую-то связь, а наоборот укреплять, стараться якусь, сделать ее лучше. Вот так. Я думаю. Назовите, разменяй. Вот, я подытожу, Эээ... истина заключается в том, чтобы когда тебе рассказывают какую-то историю, делятся своими желаниями, обращай внимание на все, но в приоритет и приоритет ставь на, самом... на самой энергии, которая стоит за этим желанием и фокусируйся сугубо на ней. Ну, большая часть фокуса были на, ней, потому что это ключевое, фундаментальное. Ну, это начало, начало всех желаний, поэтому если с уважением и всегда брать в учет, чтобы человек не хотел чувствовать себя, якось там, Только причувствовать это очень важно и уважаю його, никого не обесценишь, а с пониманием или довольно не пониманием относишься к любому его желанию. А вот как я думаю, Возможно, е -е, це видео не выйдет.